Ну что, дети, пойдемте. Всем привет. Доставайте нашу прелесть. Моя прелесть. Мы сейчас будем кое-что делать. Прелесть. Открывать посылку с Не Алиэкспресса. это прелесть. Нет, вон там прелесть в желто-белой На. коробочке. Вот, вы видите, что это? Это пылесосик. Мы его привезли в подарок. Так что мы будем дарить его сейчас. А это будет сюрприз. Все взяли? Да. Габуся, дай мне бутылку воды новую. Любую. Спасибо, сынок. Да, идем. Привет, папуля. Иди в комнату. Привет, родной. Юра. Деня, привет. Здравствуй, милый. Мамочка, привет. Это нам, это мама. Это мне в комнату, сынок. Вот это. Мамочка, привет, родная. Хорошо выглядишь. Ну что, свеженькая, бодренькая, А Габик не красавица. Приехал, он там вещи относит и придет сейчас. приехал? А я думал, Габика нет моего. Нет, Габик твой на месте. Золотой. О, Машундрик, привет, милая. Му-му-му. Люблю тебя. О, мама, ты тортик испекла? Вообще-то это мы. Да ладно. Маша, ты испекла тортик? Нет, мама и папа наши. А, классно, молодцы. Она еще шоколадной пастой. Ура. Ой, Нуна, привет, милая. Привет, родная. Как дела, Нуношик? Юра здесь. Юра дома. Что, милый? Я сижу, короче, на бассейне. Молодец. Семья, я вас люблю. Было замешано несколько офицеров. Нет. Мам, не ложи ему так много, пожалуйста. Внимание к заговору. Конечно. Габусь. Обвинение в тайном сговоре. Всем приятного аппетита. Спасибо. Боже, какой вкусный суп. Мама, спасибо тебе за суп. Очень вкусно. Спасибо. Что вы даже не смотрели, какие я ел. Да потому что ты съел какая. Габик уже съел свою тарелку. Габик вкусняшка. Деня, ты спал? Молодец. Как вы вчера погуляли? Молодцы. Ну что, и даже ни одной фотографии или видео с Крым наш? Ты обычно везде кричишь это. Это у меня в душе. А, понятно. Ой, Юра, ты так сладко чавкаешь. Милая, отвали, пожалуйста. Чавкой. Что-то тут неладное с Деней. С Деней неладное, он вчера просто бухал много. А сегодня у него голова болит. То есть. Голова болит. Он вот этого... Как вы вчера попили хорошо? Очень. Видишь, поэтому мы сегодня плохо. Кто вчера пьет хорошо, тот сегодня не очень. А, ты выполнял челлендж по бритью. Почему? Ты побрил? А, я думаю, что-то в тебе изменилось. Ты на Хача стал похож. Слышишь, Габик, что сказал? На дальнобойщика. Хач дальнобойщика. Деня, ты первый. Ай, прелесть какая. Что Габик сказал? Я сказала, что Деня сейчас похож на Хача, а Габик сказал, что он похож на дальнобойщика. Поэтому мы ржали, что Деня первый Хач-дальнобойщик. Куда Ладно, мама идет? я суп прекрасный буду сейчас кушать. Вот эту вкусняшечку с фрикаделечками. Габик, заходи, заноси. Габик, заходи. Поем. Что-нибудь. Happy birthday to you. У меня
Happy birthday! Дорогой папуля, мы тебя поздравляем еще раз с днем рождения. Папуля, чтобы ты не было покоя ни на работе, ни дома, пылесось везде. Да. Спасибо вам, спасибо, дети. Папа как народный артист. Габи, а ты его другой стороны. В течение года день рождения. Да, все время, не переставай. Габик, ну показывай. Причем 70-летие, юбилей. Почему я должен открывать? Да не надо открывать, просто коробку дай Саше в руку. Вау. Саша. Я и по ступенькам теперь должен ходить, да, пылесосить? Да. в подъезде, Точно, да. папа. Папа, точно. И в подъезде. Главное в подъезде пылесос. Спасибо, дети. Ладно. Ничего себе подарок. Папа, с днем рождения. Это от нас. Спасибо. От всех. Спасибо, спасибо. От детей, спасибо. внуков. Габик, распечатаешь, папе покажешь? Нет, это не мой подарок. А почему? Молодец. Пап, покажи дедушке. И твой тоже, я же сказала, от детей, внуков. А детей у Саши двое, я и Деня. Спасибо. Я? Внуков у нас. Вот я и Деня. Подожди, а почему? А дети сколько? Так, подожди. А еще, да, дополнительный Инус ребенок и Юра. Это дополнительные дети. Это усыновленно приемные, да. А дети я и Деня. Ну хорошо, так И мы внуки. договаривались, что и половина мама будет этого Нет, подарка. мама, не надо, чтобы мама нам... Мама не заслужила пылесос, только ты. Я думал, она мне помогает. Так что пылесос это тебе от нас, от всех. Ну, спасибо большое всем. Нас 9, и мы тебя любим. Нас же 9, я не ошиблась? Нас 9. Класс, спасибо. Ой, Маша, ты переоделась, какая ты красивая. Иди сюда, я посмотрю на твое платье красивое. Ой, Маша. Боже, Маша, какая звезда. Ой, какая юбка. У тебя кука. Вот этот салат, он обычно Маме сделала. Что, мама, что? Маме сделала. А, серьезно? Класс. Класс. Ну что, будем дальше есть? Инус, а что ты не ешь? Ина за стол. Деня за стол, все за стол. Деня звук. А, Деня, да. День отбой? Почему? Нет, звонит. Он звонит. Он сейчас вернется. Ты видишь, Нюда слышит, перекрутит и озвучит. Ой, мама, я такой же. Я абсолютно такой. Мама, Юра гораздо хуже. Папа через раз перекручивает, Юра каждый раз. Я перекручиваю, я переспрашиваю, почему он злой. А ты могла сказать, он не злой, он звонит. Не звонит, а звонит. А, ну звонит. А чего ему вообще быть злым? А я тоже Не хочу бывает картошку. злой. Картошка шикарная. Таня, Я еще не пробовала. пожалуйста. Ой, какая красивенькая. Ой, какая чудесная картошка. Это Инуся Мила, а что ты приготовила. лезешь своей вилкой? Я каждую накалываю и себе кладу. Дело не в этом. Дело в том, что она должна делать это всегда, изо дня в день, а не так. В смысле? За дня дней лазить вилкой своей? Нет. Хорошо, я буду приезжать и лазить вилкой. Папа, поставь, пожалуйста. Ты знаешь, Это кого-то... Инна молодец. Перцы днились, сказали, очень а успешно. я пальцами беру. Бери, папа, бери, тебе можно. У тебя день рождения очередной. Уже спать скоро ложится. Села, есть. Ну, Аля. Да, рассказывай, мама. Рыбный суп с саламоном. Маша сидит и говорит, я тоже такой суп хочу. Я говорю, ты его есть не будешь. Почему буду? Я говорю, ну вообще его кроме меня и Саши никто не ест. Она говорит, а я буду. Я ей налила. Она тарелку умолотила. Причем там маслины же у меня. Зелень. Она любит сливки. Она называет их сливками. Да. Попросила добавки, съела остальное. И попросила еще маслины. И съела маслины, которые не вошли в суп. Че, чесался медвежонок? Осталось вот здесь. А, я думала, медвежонок чешется. Я позавчера, да, Да, или папочка. когда, был в русском Не такой магазине. салат, как обычно. Очень интересная картина. Давай. Впереди стоял
израильтянин, такой большой, Обычно там яйца и крупный, зеленый лук. Нет тут зеленого лука. но не дотишный, а светский. И, в общем, он Там попросил всегда был свинину. зеленый лук. с Свинина тоненькой такая, с такой, ребрышками тоненький. была, и это самое. И, в общем, она ему достала эту свинину с ребрышками и Ты еще говорит говорила, эти этой приехали, барышне, ты мне закрыли порежь дверь на своей пиле. зеленой. В общем, барышня Обычный режет на пиле, естественно, яичный салат. кусок падает на пол. А он это видит, понимаешь? И вот он смотрит, она ему А у тебя заворачивает. мы едем? Он говорит, ты знаешь, Яичный вот он салат. упал на пол, не надо Мелкий мне молоток. его. Она говорит, да нет проблем. Она его берет, кладет на витрину, По-моему, там- Кошмар какой. да, Капец. достает с витрины это самое, разрезает ему, говорит, он говорит, вот теперь беседер, это хорошо. Я вот хотел у него спросить, это что, типа своего кашрута у тебя? Какая разница, свинина с пола, она не с пола? Ты же все равно будешь ее готовить, правильно? Ну, пап, ну если она упала на пол. Да? А тот кусок, который она ему дала, он до этого знаешь, сколько раз падал? И как ее возили? Да. Вот, транспортировка Да. это вообще Давай. самая прелесть большая. Вилку. Ну, ты знаешь, проходняк сумасшедший у нас в Неве. Внимание. Мания. Папа, я тебе должна сказать, что в Малоне было русских процентов, наверное, 30, да? Когда мы были на Йом-Кипур. Да, мало было. Процентов 30, примерно столько же израильтян в процентном отношении и примерно столько же арабов. Не, чуть меньше арабов, я думаю. Ну, хорошо, 30 где-то русских, 20 арабов, остальные были израильтяне. Столовая была забита на Йом-Кипур, и не только русскими и арабами. Отлично, израильтяне, чудесно. Когда уплачено, выбора нет, надо есть. Да. На пляже людей вообще безумное количество было. Ну да, это ж транспорт не ходил, никто никуда не уехал, поэтому народ бухал прямо на берегу. Да и в бассейне хорошо пили, нафиг на берег ходить. В бассейне шикарно пили. Очень вкусно. И на прекрасная картошка. Да все прекрасно, и салат хороший. Я что слышала, что не ешь, откуда-то это взяла, что Я не очень люблю куркуму в больших количествах, когда она чувствуется, а не когда на краску А здесь дают. ничего чуть. Просто вкусно. Вкусно. что это жаром. И салат тоже мне нравится яичный. А плов вкусно. Жидковатый, как мама говорит, ну вкусно. А чего жидковатый? Ну вот, видишь. Он обычно плотный. Ну, может быть, сметана. Нет, Лена сказала, что она сделала вчера, там есть огурец. Огурец дает воду. А, Вот и все. Ну ну вкусно. нормально. Ну, она сказала, что ты сделала оливье. Нет, не говорит, хорошо. Чтоб я не делала. Ну, Сахар, давай сюда колбасы, будете оливье. Не, у нас все есть на оливье, мы сделаем, если захотите. Захотим. Я хочу оливье, потому что я везла колбасу на оливье. Когда вы будете делать оливье? Завтра, значит, что? Ну, завтра завадские тоже у нас. Я надеюсь, что вы послезавтра уедете, не раньше. Не знаю. Не, папа, завтра, наверное, Либо завтра вечером, вечером. либо в понедельник утром. Вот в понедельник утром, а лучше У нас вечером. балкон открыт. Какой понедельник утром? А что у вас на балконе? У нас на балконе Ну, вот. цветы растут. Ну, у вас дверь не закрыта, и страху никакого. Цветы вы засохнут. Ай-яй-яй. Юра, еще раз. Вот это я где-то еще раз. У нас окно открыто, и цветы засохнут. У нас цветы засохнут, поэтому мы должны срочно вернуться домой, Да, чтобы через цветы день. полить. Слушай, ну, а чё Я вы их здесь поливаю посохло через сразу день. в этом верхнем горшке? Но это тоже просто от старости. Уже он все. Он пропал. Цикл прошел. Да. Вот высаживают на аллее на один сезон. А у меня, ну, на первом классе принесла его. Вот такой маленький. Сколько лет он был? Зима и лето. Вот. А эти солнце спалило. Надо новые сажать. А тебя ждут чебуреки. Ты хотел очень помогать. Сажать чебуреки. У тебя такое лицо счастливое, Деня. Горбушок поможет, у него есть замена. Ты знаешь, если бы ты вчера выпила столько, сколько выпил я, и тебя с утра заставили бы делать чебуреки, Какое утро? Ты дальнобойщик, хач дальнобойщик, тебе можно. Во-первых. Во-вторых, я сегодня каждый час вставала ночью в туалет. Вообще практически не спала.
О, мы прямо сейчас перешли на любимую тему Потом наших меня- родственников. Да, бабахнуло давление опять. Точно на любимую тему наших родственников. Но утром мы сварили суп, мы сделали плов. У нас готово уже тесто, фарш. Что пожарить? Потом мы пожарим, Саша. Ты поможешь? Маша очень Даника интересная попросил, он с история. радостью А, поможет. Габик вообще сам может сделать. Да, всё. он селедку не ест. Да, да. Габик научился варить вермишель и гречневую кашу. Ну, уже хорошо. Да. Все, Гавик, на вольные хлеба. Хорошо, он тебя не слышит. Я говорю, это... Он маленький. Данечка, что вы едите Папа, ему сегодня? 14 лет уже. Вот так что его. Даник, что вы делаете Взрослый сегодня? мальчик. То, что найдет. Ну, дальше что, мама? Или это мама ничего не готовит. Она плохо себя чувствует, лежит. Да, мама болеет, мама. Так что все нормально. Я говорю, мама говорит, что она голодает. Он говорит, Какая я хреновая мать, у меня голодающие дети. она просто... Он один. Она просто... Исхудавший. один место поискать. Очень худый. Ага, очень В худой. холодильнике есть что покушать. Там просто положить невозможно ничего лишнего вообще. Потому что нету никуда Ой, положить. какой ты красивый. Так как у нас забит шифонер, одеть нечего, так и у вас. Нечего Да-да-да. кушать, в холодильнике нет места. И у нас тоже. Да, да, да. Точно, мама. Как ты права. Она тоже сказала, что кушать нечего, ничего нет. Чего завтра еще надо в ноябре будет У вас место есть в холодильнике? Нету. А что у Чего? вас нет, и у нас нет. Зачем черный прав? Девочка брала на прокат, у нас вчера была тихая дискотека. То есть все как дебилы танцевали в темноте с наушниками. Класс. Музыка в наушниках. Какая прелесть. Да, выглядело это совершенно потрясающе. Это помнишь, как мама на балконе сидела и из темноты, из тишины доносился голос. Да, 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 Они да. же охладили. Точно, Вот, мама. из этой же серии. Точно так же и было здесь. Народ танцует в тишине, и тут кто-то какое-то слово там. Тополиный пух. Да, да, да. Какая прелесть. Вот, и он брал оборудование на показ в какой-то фирме в Нейбрате. Он говорит, ты можешь зайти? очень Я говорю, вкусно. да, конечно. То ли ему телепаться оттуда, то ли здесь ему проехать. А что, суп убирать, да? Конечно, мама. Папа, дай мне яичный салат у нас. Я специально сварила жиденький. Очень хорошо, мама. И на. Молодец. 160 фрикадель. И считала. Вы так можете. И считала. да. Молодец, мама. Ты как бабушка Маня. Еще остался фарш. Думаю, вдруг не хватит супа, сварим еще. Ты его не трогай, я его перелью в маленькую кастрюльку, а может еще и поедят. Ну что, давайте распакуем. Юра, доставай. Это щетка? Щеточка тяжелая. Можно, если так на ножку уронить и прибить ножку. Это не, мы не будем бросать. Не понятия не имею. Можно я не буду бросать на ножку? Ну что сказали красавицы? Господи, а это что? А, через минуту, да? О, клюшка. Это пистолет. А, уже можно, уже можно? Саша, тебе пистолет подарили вместе с Вау, пылесосом. спасибо. Смотрите, что написано. Инструкция. И какой у нас класс? Что написано? А? Я не вижу. Безумно. Эй, везде. А, первый класс. Супер экономичный, папа. Класс. Шумит 80 децибел. Безумно вкусно. 20 киловатт, 28 киловатт в год берет. Практически это вообще. Малышева Это сказала, если что непрерывно правда работать, типа ночью будет брать. год или что? Да маркетинг там тебе напишут и наверное. Включил его 24 часа в сутки. Мама, мы сейчас пылесос делаем обзор. Это щелочь. Это пустые коробки. Юра аж больше всех ждал посмотреть, что внутри. Вот мы приехали. Ты говорю, смеешься сейчас сразу. Это он как генератор. Пожалуйста. Спасибо. Дай там мусор. Ты туда жить идешь?
Я за котик. Не получилось. Девчонки, вы уже хотите сейчас торт? Мы пылесос разбираем. 5 минут. 5 минут и... Саша обещал. 5 минут. Саша обещал. Шоколадный торт они хотят. Да, это даже хлеб, то же самое. Здесь они должны были поставить оригинал. Сейчас даю вам. Мы не можем пробовать. Да? Об этом не писала, на белое. Что ты сегодня суп не ела? Ну что? А это что такое? Батарейка. К чему? Я не знаю. Да? Ничего. Значит, просто оно предохраняло, чтобы оно не билось внутри. Так, Идите садитесь, девчонки. Мила, колба. Давай, сделай вот так. Как? Дай меньше. Ин, спасибо. Папа, вот посмотри наслаждение. Что смотреть? Машенька, давай сладиться, малыш. Сладиться. так, завязывайте Маше глаза. И мы сейчас будет, Маша будет говорить, кому какой кусок. А можно мне с конфеты? Нет. Хочу мне доставать будет. А что это? Это мыть. На. Мне кажется, А зачем это? Таня, мне? Нет, глаза сперва Маше завяжем. Нет. Давай, вот так. Как? Ну, раз ты заказывала все, ты не должна видеть. Вот так вот одеваем. Да я Всё. вот это все вижу. Нет, так. Так, кому этот кусок, Маша? Ма- Кому? Ну, Ну а. почему так много? Так. А вы кто класть? Нет, почему он так мало? Я не хочу получить конфет. Кому? Ты хочешь с конфетами? Да. Закрывай. Кому этот кусок? Ну, я сама. Ну ладно, давай. Этот кусок, но нет. Но нет. Там не побольше конфет. Давай. Ты тарелки не дала. У тебя же инструкция есть. Ну, инструкцию читают, так когда что-то сломалось. Я туда не дали, нет. Вот вилки, Нуна. Вот вилки. Ну, давай я тебе сверху мороженое положу. Давай, вот. Ты видишь вот это? Блин, ну ты даже ребенок Вон может вилки. думать. Серьезно? Да. Так поставь трубу. Садись, папа, посмотри на свой пылесос. Полюбуйся. Так это можно и на заработки с ним ходить. Конечно. По соседям. Вот Лего, а? Вопрос, как его? Папа, наверх рукой сдави. Серьезно? Нет, не надо, я не знаю. Я не знаю. Верит? Как Да? его? Сейчас попробую, не знаю. Ну, как, девчонки? Тань. Я уже не могу. Судя по направляющей, она должна... Это чья отдаваться, кола? правильно? Маша, твоя. Машина. На красный надави, не на серый. на Нина, красный это твоя надави. кола. Нет, я Нет. смотрела. А чья? Да, вот так надави. Вот это. Там чуть-чуть, а и вон слезы. Они хотят с этим, а я не... Это из середины вырезали? Нет, я за то, чтобы вообще не сыпать конфетами. Конфеты это яд. Яд, кто И любит не яд. ешь. И не ешь. И не бу-бу-бу. Вот не бу-бу-бу, девочки, не надо есть конфеты, это гадость. Короче, вот эта кнопка снимает... Саша, дай, пожалуйста, колу.
Не, если каждый день, как автомат Калашников, можно разбирать за 40 секунд. Тренироваться, да? Да, папа, здесь надо чисто тренировка. Сноровка. Ну, красавец. Ну, пылесосить будешь ты, я даже боюсь его руки взять. Анька, это конфета для торта. Это сюрприз, что ли? Ну, Труднодоступных мест. подожди, а в зале тоже в армии учат, как разбирать автоматы и так далее. Да, конечно. Где упала? Знаешь, Ну надо чистить его. Ты должен вот так смазывать. Габик, если ничего не делать, оно ломается само по себе. От мусора. потому что оно вообще Иначе Ну, конечно. Это тебе только в фильмах расскажут. А что ты поделал? Если не будет чистить автомат или карабин, он может стрелять не в цель, а уходить там влево, вправо. там порох остается в стволе. Мама, Ну, естественно, остается не порох, а сгоревший порох. только тарелку. И, естественно, уже направление движения пули изменяется. Надо обязательно чистить. И на там плов есть. Ну, мы сегодня услышим, как он работает или нет. Когда-нибудь, да. Видишь, Еще как раз. нормально? Уже звук пошел. Еще раз. Ну как, вкусно? Класс, Деня. Странно то, что рукоять вот тут, а не вот тут. На. Мне Почему странно? Спасибо. не знаю, меня бесит. Одно подключение. Вот. А как ты будешь? Так ты сверху взял и опустил и делаешь. А так тебе надо будет вот так вот стоять. Папа, видите, здесь как бы оно крутится немножко не так. Оно крутится одно в одно, другое в другое. И всасывает волосы. Это для котиков. Для котиков. Я не знаю. То есть нам надо срочно котов завести? Да. Или улицу пылесосить с котами? Давай. Это не знаю, это для чего-то такого. Не, ну это все плинтуса, как они, доступные места плохие. Ну да. А ковры чистить вот этой же щеткой, я надеюсь. Ну да, это ковры. На губе, помнишь? М? Ну, это не важно. Ну вот, смотрите. Ты видишь? И даже когда ты Саша, пожалуйста, к пылесосу. Мама, можно А если я положил? скажу? Лежит, скотинка лежит, а? То есть это для стареньких, чтобы не наклоняться сильно. Ну, дай мне что-то. Ну, включите его. Юра, включи. Моментом уровень. Потом. Сейчас он упадет вот так вот. Кура. Где у него находится? Там еще там. Обещаю. Забери руки от меня, не грязно. Вот там шарики внутри. Ну, все, здесь что-то побелки. Да, я не могу. Таня, Таня, мне убрать? Поехали, папа. Ну, давай. А что так тихо? Я сам не знаю. Он не работает? Не работает. Папа, что он работает или нет? Да, давай, я Есть только один режим, нет, парочку. А тут он еще какой-то, а вот это что? Ну ладно. Ты не отключил, нет? Нет. А нет, это видно пауза. Давай попробуем. Пойдем. Оно к маме. включено. Не, выключи. Ты идешь в другую комнату? Да. Ну, мама хочет у нее проверить. Габик, на, иди Папа, посмотри, как наматывается, работает. папа. Смотрите, кабель. Да, вот это Она ручка включена. поворачивается сюда, и вот здесь вот наматывается, и вот здесь вот так вот кабель наматывается. Ясно, ну давай это не сейчас. Я сейчас пропылесосил, а потом мама намотает. Ей нравится. она. Да, потому что товарищ раком стоит. Да иди, я на руке стою, на костыле. Тем более. Ну где ты где рак. костыль? Мысленно. Все, папа. Виртуально. Габик, А еще он забывай умеет про танцевать фокус. нижний брейк. Да, иди, сынок. Иди за Сашу. Злая ты, мама. Точно. Я терминатор. Стоит? Не поняла. Он стоит, ты можешь его поставить? Ставить? О. Включить. Что, снимать? Твое лицо можно? Потому что ты в кадре.
То есть, когда ты его ставишь, обычно, когда он стоит, как бы у него выключается там движение, чтобы не засорялось, по идее. Очень хорошо. Вот этот чуть-чуть прошел, уже сколько мусора. А ты видишь, да? Вот. Смотри. Посмотри сколько. Ну, судя по количеству мусора, не пылесосили полгода. Да.